«Притворись моей девушкой», – пошутил я, но ее взгляд все сказал без слов. Что, если одна случайная просьба способна изменить не только чужое мнение о тебе, но и всю твою жизнь? Алексей, 35-летний офисный сотрудник, живет привычно и скучно, пока письмо из прошлого не выбивает почву из-под ног. Страх показаться неудачником перед бывшей любовью заставляет его на отчаянный шаг – попросить соседку Анну сыграть роль его девушки. Он не знает, что этот обман станет началом самого честного периода его жизни. Что, если одна бумага в почтовом ящике может перевернуть твою жизнь? Не любовное письмо, не повестка, а просто конверт с золотистыми буквами и аккуратной надписью «Встреча выпускников пятница». Прежде чем мы начнем рассказ, напишите в комментариях, из какой части мира вы смотрите сегодня. Алексей стоял у двери своей квартиры, держа это письмо в руках, и чувствовал, как будто ему вручили билет в прошлое, куда он возвращаться совсем не хотел. Он открыл конверт, прочитал имя Елена Смирнова, и все вокруг будто на секунду потускнело. Та самая Елена, с которой когда-то мечтал о будущем, а потом потерял, когда она выбрала другого. Теперь она помолвлена, успешная, красивая, счастливая, а он... Просто Алексей, 35 лет, работа в московском офисе, зарплата которой хватает на аренду и кофе из автомата. Вечера он проводил в одиночестве. Иногда включал телевизор, не слушая, что там говорят, просто чтобы не было тихо. На полках стояли книги, которые он давно не открывал, и фотографии с друзьями, с которыми виделся все реже. Его жизнь была спокойной, но в этом спокойствии не было ни капли радости. Приглашение лежало на столе, как напоминание о том, кем он мог стать, если бы тогда все сложилось иначе. В голове крутились мысли – идти или нет. Но что бы он ни решил, внутри уже начался тот процесс, который невозможно было остановить – воспоминания. Они накатывали волнами, веселые прогулки после пар, смех Елены, ее взгляд, полон тепла и веры в него. А потом разговор, который все разрушил. «Ты слишком в себе, Лёша. Мне нужен человек, который знает, чего хочет от жизни». С тех пор он так и не понял, чего хочет, просто жил. День встречи приближался, и с каждой датой в календаре Алексей чувствовал все сильнее. Он не готов прийти один, не готов видеть, как бывшие одноклассники хвастаются машинами, детьми, дачами, не готов стоять в стороне, изображая уверенность. Однажды вечером, возвращаясь домой, он столкнулся с ней, Анной, соседкой из квартиры напротив. Ее невозможно было не заметить. Ухоженная, сдержанная, всегда собранная, будто вокруг нее существовал невидимый порядок, которого не было больше нигде в этом подъезде. Обычно они обменивались короткими «здравствуйте», но в тот вечер все пошло иначе. Алексей, уставший и раздраженный, стоял с конвертом в руках, когда она вышла из квартиры. «Что-то случилось?» – спросила она, заметив его мрачный вид. «Да нет», – ответил он, но взгляд упал на конверт, и слова сами вырвались. «Просто дурацкое приглашение на встречу выпускников. И что в этом дурацкого? Там будет моя бывшая, с идеальной жизнью и женихом, а я...» Он усмехнулся, не договорив. Анна посмотрела на него с легкой улыбкой. «Может, и не все так плохо. Иногда нужно взглянуть в лицо прошлому, чтобы понять, что ты уже не тот». Он хотел ответить, что не собирается ни на какие встречи, но внезапно из него вырвалось: «А если бы вы пошли со мной?» Тишина растянулась на несколько секунд. Сам Алексей не верил, что сказал это вслух. Анна чуть приподняла брови, словно решая, шутит он или нет. «В каком смысле пошла?» – уточнила она спокойно. «Ну, как будто вы моя девушка». Он почувствовал, как жар приливает к лицу. «Просто чтобы не выглядеть странно». Анна не рассмеялась, не удивилась. Только чуть наклонила голову и произнесла: «Интересное предложение. Когда встреча?» «В пятницу». «Хорошо, отправь мне адрес». Она развернулась и ушла, будто речь шла о пустяке, оставив Алексея стоять в коридоре с ощущением, что он только что подписал контракт на участие в собственном безумии. Всю ночь он не мог уснуть. Зачем она согласилась? Что ей это даст? Может, просто из вежливости, а может, из любопытства. Но теперь пути назад не было. Он представлял, как они появятся вместе.
как Елена увидит их, как все подумают, что у него все хорошо. Однако за всей этой внешней картинкой стояло другое, необъяснимое чувство, будто впервые за долгое время в его жизни появилось движение. Пусть странное, пусть неловкое, но живое. Наутро он вышел в коридор и поймал себя на том, что ждет, когда Анна выйдет из квартиры. Просто чтобы убедиться, что все это было не сном. Она действительно появилась, в строгом пальто, с чашкой кофе и легкой улыбкой. «Доброе утро, Алексей». «Доброе», – ответил он, чувствуя, что голос предательски дрогнул. Когда дверь за ней закрылась, он понял. Пятница уже не кажется такой далекой. И что-то в нем впервые за долгое время ожидало ее не со страхом, а с волнением. С самого утра пятницы Алексей чувствовал себя так, будто идет не на встречу выпускников, а на экзамен, от которого зависит его жизнь. Каждая мелочь раздражала. Не тот галстук, неправильно сидящий пиджак, телефон, который все время падал из рук. Казалось, воздух сам подталкивал его к ошибке. Чем ближе был вечер, тем сильнее внутри росло сомнение. Что, если Анна передумает? Или наоборот придет, и все превратится в нелепый фарс, над которым потом будет стыдно вспоминать? Он пытался отвлечься, но не мог. В голове звучала только одна мысль: «Зачем я все это затеял?» Когда стрелки часов перевалили за 6, он постучал в дверь напротив. Сердце колотилось, как будто за этой дверью решалась судьба. Анна открыла почти сразу, и Алексей застыл. Перед ним стояла совсем другая женщина. Не соседка в домашнем халате, которую он видел по утрам, а уверенная, элегантная, спокойная. Черное платье подчеркивало фигуру, волосы распущены, легкий макияж. Ее взгляд был твердым, но теплым. «Ты готов?» – спросила она просто, будто они собирались в магазин, а не на вечер, где каждый взгляд будет испытанием. «Наверное», – ответил он, чувствуя, как язык будто распухает от волнения. Она улыбнулась. «Тогда поехали». Такси плавно скользило по вечерним улицам. Москва за окном казалась другой, ярче, будто сама участвовала в их странной игре. Анна сидела спокойно, глядя в окно, а Алексей не мог отвести от нее взгляда. В ней было что-то неуловимое, то, чего он раньше не замечал, уверенность, которой ему всегда не хватало. «Вы часто так помогаете людям?» – спросил он, чтобы нарушить тишину. «Людям не часто», – ответила она. «Но иногда стоит рискнуть, чтобы встряхнуть чужую жизнь». Он усмехнулся. «А если я все испорчу? Тогда хотя бы будет что вспомнить». В этих словах было спокойствие, которое действовало лучше любого лекарства. Когда они вошли в ресторан, шум голосов сразу обрушился на них. Смех, музыка, звон бокалов. Алексей почувствовал, как под ногами будто исчезает опора. Но Анна взяла его за руку, просто, уверенно, без слов. И это прикосновение вернуло ему дыхание. «Все будет хорошо», – прошептала она, – «просто улыбайся». За столами уже собрались одноклассники. Кто-то поправился, кто-то облысел, но все улыбались одинаково широко, будто пытались доказать, что жизнь удалась. Когда Алексей вошел, взгляды мгновенно обратились на него. Несколько человек переглянулись. Кто-то шепнул: «Он с ней?» Анна держалась естественно, представилась, говорила спокойно, будто знала этих людей много лет. Она не пыталась выделиться, но внимание все равно стекалось к ней. И тогда он заметил Елену. Та стояла у стойки бара. Рядом высокий мужчина с уверенной осанкой. Кольцо на ее руке сверкало под светом лампы. Елена увидела их, замерла, потом улыбнулась. «Алексей, какая неожиданность!» – произнесла она чуть громче, чем нужно. «Рад видеть тебя, Лена», – ответил он, стараясь держать голос ровным. Ее взгляд скользнул к Анне. «А это...» «Анна», – спокойно сказала соседка, протягивая руку. «Девушка Алексея. Очень приятно». В голосе не дрогнуло ни одной ноты. Елена, похоже, не ожидала. «Вот как? Не знала, что вы вместе?» «Уже почти год», – легко добавила Анна, и чуть сжала руку Алексея. Он почувствовал тепло ее пальцев и понял. Она действительно играет, но делает это так убедительно, что сам начинает верить. В глазах Елены промелькнуло что-то, раздражение, растерянность, может быть, даже укол ревности. Ее жених, напротив, был вежлив, пожал руку и пошел общаться с другими.
Вечер потек своим чередом. Алексей разговаривал, смеялся, чувствовал себя иначе. Не тем неловким парнем, который все время оправдывается, а человеком, рядом с которым хотят быть. Анна ловко поддерживала разговор, смеялась в нужные моменты, слегка касалась его плеча, словно между ними действительно была близость. Когда Елена проходила мимо, Алексей впервые заметил, что теперь именно она смотрит на него с легким сожалением. Позже, ближе к концу вечера, Анна наклонилась к нему и тихо сказала: «Ты хорошо держишься. Это ты хорошо играешь». Она усмехнулась. «Может, я просто не играю?» Эти слова прозвучали легко, но где-то глубоко внутри что-то дрогнуло. Алексей поймал ее взгляд и на секунду почувствовал, что между ними действительно что-то есть, непридуманное, непритворное. Когда вечер закончился, они вышли на улицу. Ветер шевелил ее волосы, а небо над Москвой уже темнело. «Спасибо тебе», – тихо сказал он. «Без тебя я бы не справился». Анна посмотрела прямо в глаза. «А ты уверен, что не справился бы?» «Уверен». «Тогда, может, не все так плохо с тобой, как ты думаешь?» Она улыбнулась, и эта улыбка была совсем не та, что в ресторане. Теплее, настоящая. Алексей поймал себя на мысли, что не хочет, чтобы вечер заканчивался. Он не знал, что будет дальше, но впервые за много лет чувствовал, что что-то изменилось, и уже не мог представить, что вернется к прежней жизни. Утро после встречи было странным. Алексей проснулся рано, будто не спал вовсе. В голове все еще звучали обрывки вчерашних разговоров, смех, фразы, взгляды. И главное, голос Анны. «Может, я просто не играю?» Он не знал, что имела в виду, но эти слова засели глубоко, как песчинка под кожей. Он включил кофе, но вкус его показался безжизненным. Все вокруг выглядело привычно, но будто потеряло цвет. После вчерашнего вечера его собственная квартира казалась тесной, скучной, как декорация из старого спектакля, который давно нужно снять с репертуара. Весь день он ловил себя на мысли, что ждет чего-то – звонка, сообщения, короткого стука в дверь. Но Анна молчала. Не писала, не звонила, словно их вечер был сном, который закончился рассветом. К вечеру он не выдержал и постучал сам. Дверь открылась почти сразу. Анна была без макияжа, в свитере и джинсах. Увидев его, удивилась, но не отстранилась. «Алексей, что-то случилось?» «Нет, просто хотел поблагодарить». «За что?» «За вчера. Ты была потрясающей». Она улыбнулась едва заметно. «Значит, все прошло хорошо?» «Лучше, чем я мог представить. Все поверили». «А ты?» Этот вопрос прозвучал неожиданно. Он растерялся. «Я? Ты поверил?» Он не нашел, что ответить. Ее взгляд был спокойным, но в нем сквозила странная мягкость, будто она знала, что происходит у него внутри. «Наверное, да», – сказал он тихо. Анна кивнула и предложила войти. На кухне пахло чаем и чем-то теплым, домашним. Она налила 2 кружки, поставила перед ним одну. «Если честно, я не думала, что соглашусь», – сказала она. «Это ведь безумие». «Почему тогда согласились?» «Не знаю. Может, потому что ты сказал это с таким видом, будто это просьба о помощи, а не авантюра». Он усмехнулся. «Наверное, я действительно просил о помощи». Некоторое время они молчали, только тиканье часов и звук ложек. Потом она сказала тихо: «У тебя хорошие глаза, Алексей, смотрят честно. Может, поэтому я и не отказала». Он не знал, что ответить. От неожиданности просто посмотрел на нее и впервые заметил, как мягко свет падает на ее лицо, как по-другому она выглядит без привычной маски уверенности. С тех пор они начали видеть друг друга чаще. Сначала случайно, в лифте, у подъезда, потом все чаще специально. Однажды Анна принесла ему чашку кофе. «Я все равно заваривала себе, думала, тебе пригодится». Потом были разговоры о работе, о жизни, о том, что обоих тревожит. Анна рассказывала о своем разводе, без жалости, но с усталостью. Говорила, что раньше все казалось понятным, пока однажды не проснулась и не поняла, живет рядом с чужим человеком. Алексей слушал и узнавал себя. То же чувство пустоты, только в другой форме. Ему казалось, что между ними возникает что-то вроде тихого понимания, которое не требует слов.
Иногда они просто сидели на кухне молча, пили чай, смотрели в окно. Он ловил ее взгляд и не знал, куда деть руки. Все в ней притягивало, не внешне, не нарочито, а тем внутренним спокойствием, которого ему самому так не хватало. Однажды вечером она позвонила в его дверь. «У меня протекает кран», — сказала она. «Поможешь?» Он согласился без колебаний. В ее ванной было полутемно, только настенный свет отражался в зеркале. Алексей возился с ключом под раковиной, чувствуя, как напрягаются плечи. Анна стояла рядом, наблюдая, и вдруг тихо рассмеялась. «Прости, просто ты выглядишь сейчас очень сосредоточенно». Он хотел что-то ответить, но поднял голову и неожиданно оказался слишком близко. Между ними осталось меньше дыхания, несколько секунд, и весь мир будто остановился. Анна первой отвела взгляд. «Спасибо», — сказала она, голос чуть дрогнул. «Ты спас мой вечер». Когда Алексей вернулся к себе, руки дрожали. Он понял, что больше не может относиться к ней просто как к соседке. Все, что было игрой, перестало быть шуткой. Прошло несколько дней. Анна писала ему короткие сообщения. «Спасибо за помощь, хорошего дня. Ты не забыл про кофе». Простые слова, но каждый раз сердце у него било быстрее. Однажды, поздно вечером, он поймал себя на мысли, что ждет ее шагов в коридоре, что слушает тишину, надеясь услышать звук ключа в замке напротив. Он уже не скрывал от себя очевидного, эта история начала жить своей жизнью. И где-то глубоко внутри росло ощущение, что теперь игра закончена, но все только начинается. Когда человек слишком долго живет ожиданием, любое молчание превращается в тревогу. Сначала Алексей подумал, что просто не повезло. Анна занята, устала, уехала. День, другой, ничего страшного. Но прошла неделя, и ее дверь оставалась закрытой. Ни звука, ни света, ни записки. Телефон молчал. Он ходил по квартире, как зверь в клетке. Все раздражало, тиканье часов, стук соседей сверху, даже собственное дыхание. В голове вертелись десятки мыслей, от самых спокойных до самых мрачных. Может, она пожалела о том вечере, может, решила, что зашла слишком далеко, или, может, просто устала от него, от всей этой странной близости, выросшей из случайности. Вечером он вышел в коридор, посмотрел на ее дверь. Никаких звуков. Хотел постучать, но не решился. Вернулся домой, налил себе вина и сел у окна. Впервые за долгое время почувствовал, что по-настоящему один. На третий день ожидания он понял – больше не может. Он подошел к ее двери и постучал. Раз, другой. Тишина. Уже собирался уйти, когда замок щелкнул, и дверь чуть приоткрылась. На пороге стояла Анна, бледная, уставшая, с теми же глазами, но в них не было привычного блеска. «Привет, Алексей», – сказала тихо. «Прости, что пропала». Он стоял, не зная, что сказать. Слова будто застряли в горле. «Я волновался», – наконец выдохнул он. Думал, что-то случилось. Она опустила взгляд. «Я просто не знала, как себя вести после всего». Он нахмурился. «После чего?» «После магазина», – сказала она. И только тогда он понял, о чем речь. О той случайной встрече с Еленой, когда Анна, не моргнув глазом, сказала: «Все настоящее». «Ты же знаешь, я тогда просто поддержала тебя», – попытался он сказать, но слова прозвучали неуверенно. Анна глубоко вдохнула. «Нет, Алексей, я тогда сказала правду. Для меня это уже давно не игра, но я испугалась». Он сделал шаг вперед. «Чего ты боишься?» «Себя», – тихо ответила она. «И того, что будет дальше. Я старше, у меня развод, прошлое, привычки, которые тебе будут мешать. А ты – другой. Ты ищешь что-то новое, живое, а я просто соседка, случайная женщина, согласившаяся на глупую роль». Слезы блеснули в ее глазах. Она отвела взгляд, но он подошел ближе. «Посмотри на меня», – сказал он тихо. «Все это время я думал, что ты делаешь одолжение, что все игра. Но когда ты исчезла, я понял, без тебя пусто. Мне не важно, сколько тебе лет, что было раньше. Я просто хочу, чтобы ты была рядом». Анна стояла молча. Ее губы дрожали, дыхание стало прерывистым. «Алексей, ты не понимаешь. Все это может закончиться плохо». «Может», – кивнул он. «Но если мы даже не попробуем, будет еще хуже».
Тишина между ними стала плотной, почти осязаемой. Он видел, как внутри нее борются страх и желание поверить. «Скажи только одно», – прошептал он, – «что все это не было притворством». Она медленно подняла глаза. «Не было», – сказала она. Он взял ее за руку. Сначала осторожно, будто боялся спугнуть, потом крепче. Она не отдернула, только закрыла глаза и выдохнула, как человек, долго державший в себе дыхание. «Тогда хватит бояться», – сказал он. «Давай просто будем». Анна тихо рассмеялась сквозь слезы. «Ты даже не представляешь, как глупо это звучит». «Зато честно», – ответил он. Она шагнула к нему и прижалась лбом к его плечу. Несколько секунд они стояли молча, слушая дыхание друг друга. Все остальное перестало существовать. Подъезд, стены, прошлое, будущее. Был только этот момент. Позже, сидя у нее на кухне, они долго молчали. В воздухе витал запах чая и что-то еще, едва уловимое, но живое. Анна осторожно сказала: «Знаешь, я давно не позволяла себе верить, что могу кому-то быть нужна». Алексей посмотрел на нее и понял, что впервые за много лет чувствует ту самую уверенность, о которой мечтал. «А я давно не чувствовал, что живу», – ответил он. Она улыбнулась. «Тогда, может, и правда стоит попробовать». Он не стал отвечать, просто коснулся ее ладони, и этого было достаточно. Этой ночью он впервые уснул спокойно, без тяжести, без мыслей о прошлом. А когда проснулся, за окном светало. Солнечный луч пробивался через щель в шторах и падал прямо на чашку, которую она оставила на его столе. На стенке чашки остался след помады, маленький, почти незаметный, но для него это было доказательство реальности. Когда что-то настоящее входит в жизнь, оно не делает этого громко, без фанфар, без бурь. Просто однажды просыпаешься и понимаешь, теперь рядом есть человек, и тишина перестала быть врагом. Прошло несколько недель после их разговора. Алексей и Анна больше не играли. Все стало естественным. Звонки вечером, кофе по утрам, короткие встречи у двери, которые незаметно превращались в долгие разговоры. Иногда они просто сидели рядом, не говоря ни слова, но в этой тишине было больше смысла, чем в сотне признаний. Однажды утром, когда Алексей собирался на работу, Анна постучала. «У тебя есть соль?» – спросила она. «Есть», – ответил он, протягивая банку. Она улыбнулась. «Тогда приходи вечером, верну с ужином». Так началось то, что позже они оба назвали «жизнью через коридор». Все вроде бы по-старому, но теперь в каждом дне было ожидание. Он ждал ее смеха за стеной, ее шагов в коридоре, ее голоса. Со временем стало ясно, что и этого мало. Однажды вечером Алексей сказал: «Может, хватит жить на 2 квартиры? Мы же все равно все время вместе». Анна смутилась. «Ты уверен?» «Я уверен только в том, что хочу видеть тебя каждое утро». Через месяц они сняли небольшой дом в Подмосковье. Дом старый, но уютный. Деревянная веранда, яблоня во дворе и сад, который требовал ухода. Переезд был шумный, коробки, смех, пыль, запах свежей краски. Алексей таскал вещи, Анна ворчала, что он надорвется, но сама смеялась. Когда последний ящик оказался в гостиной, они сели прямо на пол. «Мы это сделали», – сказала Анна, глядя вокруг. «Да», – ответил он и тихо поцеловал ее. С тех пор дни стали похожи на что-то простое и настоящее. Совместные завтраки на веранде, работа за одним столом, вечерние прогулки вдоль реки. Иногда они молчали, иногда спорили, но ни разу не возникало желания уйти или захлопнуть дверь. Иногда Алексей ловил в ее взгляде тень сомнения. Она могла вдруг замолчать, задуматься и сказать: «Не слишком ли это хорошо, чтобы быть правдой?» Он тогда просто брал ее за руку и шептал: «Это правда, мы больше не притворяемся». Анна улыбалась, и тревога уходила. Прошло несколько месяцев. Осень вступала в свои права. Воздух стал холоднее, листья ложились на землю мягким ковром. Однажды Алексей вернулся поздно. Усталый, с головной болью, он открыл дверь и замер. На кухне горел свет, и за столом сидела Анна. Пила чай, читала что-то в старом блокноте. «Ты не спишь?» – спросил он. Не хотелось. День был длинный. Он подошел ближе, положил ладонь на ее плечо. Скучал. «Всего 1 день», – улыбнулась она.
Даже одного достаточно. Он заметил, что блокнот открыт на странице, где аккуратным почерком был написан список. Что это? Список того, за что я благодарна. И что там? Много всего. Дом, осень, кофе по утрам. И ты. Она произнесла это спокойно, без пафоса. Просто факт, как дыхание. Алексей сел рядом, взял ее ладонь. Знаешь, иногда мне кажется, что все началось случайно, просто нелепая просьба в подъезде. Иногда случайности – единственный способ, которым судьба говорит с нами, ответила она. Они сидели так долго. За окном шумел ветер, в саду звенели сухие ветви. Все было тихо, ровно, будто мир наконец нашел баланс. Иногда к ним приезжали друзья, кто-то из коллег Алексея. Все удивлялись, как они похожи, не внешне, а в ритме, в паузах, в том, как смотрят друг на друга. Анна смеялась. Наверное, просто слишком долго репетировали, но внутри оба знали, никакой репетиции уже нет. Однажды, сидя на веранде, Алексей спросил: «Ты когда-нибудь жалеешь, что все началось с обмана?» Анна посмотрела на него долго, потом покачала головой. «Нет, жалею только о том, что мы начали с притворства. Но, может, иначе я бы не решилась». Он обнял ее, прижал к себе. Солнце садилось за деревья, небо окрашивалось в мягкие оранжевые оттенки. «Главное, что теперь все по-настоящему», — сказал он. Она кивнула. «Главное, что теперь есть мы». Они сидели, пока не зажглись первые звезды. Воздух пах яблоками и свежей землей. Тишина вокруг была не пустой, а наполненной дыханием, теплом, присутствием. Алексей подумал, что, может, счастье не громкое. Оно не приходит в ярких костюмах и не кричит о себе. Оно просто появляется, садится рядом и остается. И когда Анна положила голову ему на плечо, он понял. Жизнь наконец стала его. Без оглядки, без фальши, без страхов. Просто жизнь настоящая.